Пеллетный камин производства компании Zoto, конвекционный, с модулем Wi-Fi. Пульт вот есть дистанционный. Вот бункер, засыпается пеллета, работает в автоматическом режиме. Вот. Горелочка такая чугунная, автоматический розжиг. Вот. Тут пламя будет видно. И котел у нас пеллетный камин, этот турбированный. Вот выходы у него идут. То есть как коаксиального типа газовый котел. Очень удобно пользоваться, когда дачный какой-то дом. И вот включать можно удаленно. Будешь приезжать уже в теплое помещение. Вот такое решение сделано. Данный камин на 90 квадратных метров. Вот. Всем рекомендую. Обращайтесь.